Здравствуйте. Решил прослушать вот такую песню на этой грампластинке. Шуточная песня из кинофильма «Сказание о земле сибирской» в исполнении Васильевой и Дружникова. Грампластинка бесшелачная, ПХВ, апрелевского завода. Состояние не очень хорошее, но так как она бесшелачная, значит, решил все-таки прослушать на вот этой вот радиоле Сакте. Расскажу я вам, ребята, как нашел себе жену. Был шофером я в солдатах, там баранкой всю войну. И куда я ни поеду, встречу девушку с башком. Только я начну беседу. Не задержи мы движенье, приезжай без промедления. Мой приказ пути закон, мой приказ пути закон. На ступенье дальше мчится, фронт уходит за границу. Встретил снова ту девицу по дороге в Бухарест. Разрешите обратиться. Только быстро здесь разъезд. Проезжай да поскорее. Видишь, сзади батарея, а не тот пошлю в объезд. Еду влево, еду вправо, впереди горит Варшава, гром гремит, вокруг война, а на пути опять она. Здравствуй, милая моя. А я вовсе не твоя, не мешай работать мне. Здесь военная дорога, так привет меня твоя. Так и шла моя машина аж до самого Берлина. Там в Берлине на чужбине мы встречались там. Но мы гуляли по Берлину, гавани и правню. Вот мы разрешали горы стоять. А затем мы на бумаге и поехали домой. Путь обратный, путь простыню, реки, страна, города. Вместе едем мы впервые, но теперь все всегда было. Если будете в сомнении, позвоните к нам. Мы бы загодя тельмени положили к нам мороз. Спасибо. До свидания.